Господи дурацу нашему, блаженнейшему и дроборина Киевская, всякой науки, святой светский я, и отвечарская священна к мадриту, с Богом храни моего паспорю, и все честному отцу и бую нашему, нечествуемому, священно и мадриту і братья и сестра, веселые делесия. священному собору и Петру, благодетелем, строителем, благотворителем, благопросителем, жертвователем, нуждающимся и поющим, по святым видели сей, благочестивым прихожанам, полом не по святым видели сия, и не видит мне дорогу Божию, и Ярославу, и всем православным христианам с ним спасли Господи, и в тишину и забили полов земных, добродетели христианские и свято-отеческих Преподобие. дорогой наш отец, игумен, папа, отче, вас много можно называть разными именами, потому что вы для нас, как сказать, любовь, для нас любовь отеческая, любовь батька. И сегодня от лица братьев, насельников святой обителей сия, ну, братья, это те, кто еще трудится в храме, тоже можно сказать, что это братья. Кто помогает храму, монастырю, это тоже братья. Поздравить вас с днем вашей Пятидесятницы, 47-й годовщиной пребывания в Священном Сане. Ну, только что вы говорили в алтаре, что <кх> если посчитать еще семинарию 4 года и 8 лет в алтаре прислуживали, то это 59 получается лет как бачка уже в алтаре прослуживает Господу. Это, это, очень много. Потому что Господь вас сподобил такой великой благодати быть, стоять на престоле Божие, знать святых людей и собрать всех нас, основать монастырь на левом берегу единственный Божьей Матери, Киевский Назарет, в который люди приходят и получают просимое, получают исцеление души и тела. Через Иисуса Христа, через вас Господь исцеляет. И сегодня чтим память этого апостола, евангелиста, Иоанна Богослова, который был возлюблен ученик Господень, который был самый приближенный из троих, который был на фаворе Петром, Яком, Ианом, Ианом, которым было откровение апокалипсис, откровение тайн Божьих. Этот апостол был верным до смерти, до голгов, и он прошел весь путь за Христом. Не только когда Господь рассказывал проповедь, когда учил, а тогда, когда Господу было тяжело, когда Господь нес свой крест, на Гол... и когда Господь висел на кресте. Он все пережил в своем сердце, и вместе с Божьей Матерью стоял у креста до конца. И Господь сказал, «Все сын твой и все мать и твоя, всем усыновил весь род человеческий». И апостол Иоанн Богослов тоже дал заповедь любить друг друга. Хочется вам пожелать, батюшка, и дальше, чтобы милость Божия на вас не скудевала, а восполнялась, чтобы дальше вы стали у престола, чтобы вы до конца выполнили эту заповедь любовь к ближнему, который вы, вы являетесь примером для нас. Потому что жертвуя собой вы положили все на алтарь Господень. И хочется пожелать, чтобы Господь и дальше укрепил ваши силы, помогать и направлять людей ко Христу в Царство Небесное. Спасибо, Господи.